Я приехал из компании «Американские энергетические технологии» из города Чикаго. Приехал я в ваш университет с вот какой целью. Я привез минерал. Этот минерал – это природный чешуйчатый высококристаллический графит, который добывается в компании «Фокус Графайт». Это новая компания, которая находится в Оттаве, Канада. Так? И месторождение само находится в провинции Квебек, на юго-востоке этой провинции, и называется это месторождение Лакнайф. Месторождение это уникально тем, что в нем находится достаточно высокий процент графита, один из самых высоких процентов графита, который можно найти в природе. Если, например, мы сравниваем с китайскими графитами, с американскими, с украинскими графитами Завалевского месторождения, то обычный процент содержания самого минерала графита в руде, в породе, на уровне 5-7%. В случае этого месторождения у нас от 16 до 21 процента, то есть это один из наиболее богатых графитом месторождений, одно из наиболее богатых. Так, соответственно, когда производитель добывает графит, что в случае 5 процентного содержания углерода на каждые 5 тонн проданного графита ему нужно найти применение для 95 тонн шихты. Так? Здесь экономика совершенно другая. Здесь мы видим, что у нас на уровне 20% полезного материала и 80% шихты. Это намного более экономично. Поэтому компания, которая передала этот камень, имеет все перспективы для того, чтобы стать лидером по экономике добычи графитового минерала для индустрии. Этот графит сначала очищается флотационными методами, а потом он очищается термическими методами до чистоты 99,95% чистоты углерода. И потом такой графит, очищ... очистка эта финальная происходит в нашей компании. И потом этот графит продается в химические источники тока, он продается в тормозные колодки, продается в, как добавка в буровые растворы для нефтедобычи и также в целый ряд других высокотехнических применений. В общем-то, я представляю, скажем, три организации, которые участвовали в этом международном проекте вместе с компанией американские энергетические технологии. Проект проходил через ОНТЦ. Участие принимали это КБ Южная, Наша Академия и еще Центр материаловедения Киев. В результате этой работы было создано оборудование, две, можно сказать, печи, одна печь такого лабораторного типа производительностью 10 килограмм в час, вторая печь уже, можно сказать, промышленная, тонна в час, для получения чистого углеродного материала путем нагрева до температуры 2,5-3,5 тысячи градусов. Вот как раз графита с частотой 0,98 углерода. И в результате мы должны получить до да, установки этих печей, в Соединенных Штатах графит с частотой 99-95. В настоящее время вот проект 1 апреля завершился. Да, оборудование готово, и в течение апреля месяца мы надеемся, что оно будет отправлено в Соединенные Штаты.